All right. All right. Well, thank you, Max. Thank you so much for having me. I want to thank you and Elena. You guys were spectacular hosts when I was in Ukraine in October, right? I believe it was October. It seems like years ago. October, right? But I want to thank you and Elena for the incredible hosting that you did. I want you to know that I still have my favorite pen right here. My favorite pen in the whole wide world. All right, so I use it, man. This is my favorite pen. I want to thank you and Elena. I want to thank Eleanor also. You know, Natalia Shevela's assistant. She's such an incredible person. She's such an amazing person. And finally, I want to thank Natalia for her leadership and for her love and for everything that she does to help this company go to the next level. Okay. Ребята, для русскоговорящих перевожу. Дело в том, что тут был момент личной благодарности мне и Лене Схаб за прекрасные подарки, и также Елене Нечпаренко за ее таланты во время организации этой прекрасной октябрьской конференции, которая проходила с участием Абеля. Он был ведущим гостем у нас тогда. Всем спасибо, и Абель очень приятно за то, что Наталья всегда приглашает на такого рода конференции, будь это онлайн-конференции или физические, для того, чтобы Абель мог поговорить, пообщаться с нашей командой. Okay. All right. So greetings to everyone from Miami, Florida. I'm here in Miami, and I was actually supposed to be in Spain right now on my way to Norway to do a big meeting. I was going to be in Ukraine with you guys. And then I was going to go from Ukraine to Spain to do a big meeting for my team in Spain. And then today I was supposed to be flying to Norway for the first time. I was so excited about my first trip to Norway, Max, to go see the green lights in the sky and all these Norwegian people. And all of that was canceled. But you know what? I'm in Miami, and I'm okay with that. Miami's a good place to be in. Okay. Друзья, дело в том, что Абель сейчас находится в Майами, Флорида, и передает пламенный жаркий привет из этого края, хотя на самом деле у него были совершенно другие планы. Он на самом деле должен был уже быть в Испании и провести тренинг со своими коллегами, со своей командой, а также после этого отправиться в Норвегию. И это была его мечта впервые поехать туда, увидеть эти красивые зеленое небо, увидеть эти красивые закаты и сияние, собственно говоря, северное. Но сложилось так, что все-таки придется еще некоторое время побыть Абелю, собственно говоря, в любимых Майами. И, соответственно, он говорит, что это довольно-таки хорошее место для того, чтобы оказаться в такое время, в таком месте. Окей? So what I want to do is I want to encourage the people that are in the webinar, because I think you guys are broadcasting this on YouTube as well, right? Yes, right. All right, so I want to encourage anyone who's in here, let them know to take 1 or 2 minutes before we really get started with my part and send out messages in your WhatsApp groups, remind your team members, send out messages in your Telegram. Let them know we're in, we're here, we're getting started. Make sure to post it on social media really quick. Put it on Instagram. Put it on Facebook. Put it on your pages. Put it on your Facebook groups. Get the message out there because I want to see more people in here. And then, Max, if there's a way that you can let me know how many people are watching on YouTube, let me know. But let's get the message out. 1 minute. I want to give you 1 minute to get the message out. Let's raise the attendance in the group like right now, right now. Let them know. Так, ребята, это технический момент. Абель подарил нам еще несколько минут для того, чтобы мы смогли максимально информировать всех наших членов команды, всех наших друзей, всех желающих, которые бы хотели послушать эту вдохновляющую речь, и для того, чтобы они максимально подсоединились к нашей конференции, которая будет также транслироваться и на YouTube. Пожалуйста, Катя, скажи, сколько у нас здесь уже зарегистрировано людей, чтобы мы могли понять, какое количество будет, собственно говоря, в ВКонтакте. All right, so you let them know, Max? Yeah, I got it. All right, so let's give them 1 minute to get the message out there. I'm going to do the same.
Because I have my groups, right? And I'm about to jump on my WhatsApp groups, on my Telegram groups right now. I'm giving everyone 1 minute, un minuto, to get the message out there to everyone else. Let's go, let's go. Okay, over 200 people already. All right, over 200 people. Yes. All right, beautiful, beautiful. Let me get a final message. Awesome, awesome. Let's do this. So, Max, what I was thinking of is I wanted to start our webinar with the world's greatest joke. And I don't know if you remember this joke, but you told me this joke back in Ukraine. I don't know if you, I'm just kidding, man. Итак, нашу конференцию с того, что есть один прикольный такая шуточка, и Абель, собственно говоря, хотел бы начать с нее. Okay, so will you start it? All right, perfect. Let's do it, man. Let's do it. So, first of all, what I want you to know is I got so much great information coming your way that I recommend you put a cap on. If you got a cap anywhere around you, if they have caps, because this information is going to blow you away. And I don't want all our, you know, men like you and me that have so much hair, and I don't want all of our beautiful women from Ukraine to mess up their hair. So if you can put on a cap on, because trust me, what I'm going to send your way is going to blow your hair back. All right. Let them know that. Итак, господа, милые дамы, уважаемые господа, дело в том, что Абель попросил, если у вас есть возможность, одеть шапки, кепки, исключительно в целях для того, чтобы сохранить свои волосы, потому что сейчас будет очень мощный поток информации, знаний и заряда. Поэтому, если вы хотите, чтобы вас не снесло, пожалуйста, оденьте кепки и шапки и приготовьтесь к мощному выступлению. All right, so one of the things... So we're good to go? Yeah, yeah. That's the YouTube. It's a little bit after that. Okay, and Max, you don't have a cap? You don't have a cap nearby? Кепочку можешь принести мне, пожалуйста? Любую кепочку принеси, пожалуйста. Okay, I've asked my daughter, so she'll find it. All right, awesome. And Max, is there a meeting password? They're asking me on WhatsApp, is there a meeting password to come in? I didn't need a password. So we don't need a password, no? What they have to do, they have to type simply the digits, the number of the conference, that's all. All you need to do is dial the number of the conference, just put the digits, the meeting number, that's how you get in. All right, perfect. So I want to start with this. I want to start with this, Max. You know, Warren Buffett, which is one of the greatest, considered by the world, one of the greatest investors of our time. Warren Buffett is one of the richest men in the world. I'm sure you guys know of him over there. Normally every year it's Bill Gates, Warren Buffett, and then now it's Jeff Bezos from Amazon. You know, they're the richest people in the world. I want to see that cap on, Max. I want to see you with that cap. Come on, put it on. Oh, man, go with red. Go with, oh, perfect. I love it. So, let me translate the first part. Okay. Итак, господа, дамы и господа, дело в том, что Абель хочет начать свое выступление исключительно из того, что есть в мире есть несколько инвесторов, самых богатых людей. Это Уоррен Баффет, это Билл Гейтс, и это, собственно говоря, Джефф Безос, который очень быстро догоняет своими темпами роста и оборотом своей компании. И я бы, Абель, хотел бы сказать как раз вот фразу вот одного из самых великих инвесторов. You can go on, please. Warren Buffett says this. He's known for this very famous quote, Max. His quote was this. He said, when the world is fearful, be greedy. And when the world is greedy, be fearful. So again, let me repeat that. Warren Buffett says that when everyone in the world, when regular people are fearful, we must be greedy. And when the world is greedy, we must be fearful. Now, not greedy in a bad way, not greedy in the sense of the world where you're going to, you know, just be a greedy person, greedy in an ambitious way, in an aggressive way.
That's what Warren Buffett says, and he's a multi-billionaire. I believe he knows what he's talking about. Уоррен Баффет сказал, что когда весь мир очень полон страха, мы должны быть сфокусированы, мы должны быть жадными, только жадными не в том смысле, что мы должны зажиматься, мы должны быть сфокусированы и целеустремленными, мы должны видеть свою цель и непрестанно, неустанно двигаться к ней. И в то время, когда уже мир будет жадным, мы должны быть fearful, это значит бесстрашными. Скажите, пожалуйста, как понятно я объяснил, потому что на английском оно звучит красиво, а вот на русском нужно объяснять. So basically, Max, what Warren Buffett is saying is that where others see a crisis, leaders see an opportunity. And my speech to you guys today is about leadership, is about why it is that right now, more than ever, leadership is everything. The world is looking for leaders because when regular people see a crisis, a leader, people like you, Max, people like Natalia, people like so many of us that are with us on this webinar today, you are a leader. I believe if you are here, you are a leader. When the world sees a crisis, a leader sees an opportunity. So my question to you is, do you see the opportunity? Right now, more than ever. Отличная речь. Спасибо огромное, Абель. Все можно свести к одной простой фразе. В то время, когда люди видят страх, нищету, они видят конец света, другие, те, которые отличаются своими лидерскими харизмами и которые являются лидерами по своей природе, по своей сути, они видят возможности. То есть в то время, когда большинство людей не видят выхода из ситуации, лидеры как раз умеют воззрить в этом выход. Не только выход, чтобы остаться при своем, а выход, чтобы взлететь, взорваться как ракета и на бешеной скорости умчаться вверх. So my question to you is, how clear is your vision in 2020? Do you still have 2020 vision? Now, Max, I don't know if in Ukraine, you know, over here in the United States of America, when you have perfect vision, they say you have 2020 vision. Is it the same over there? 2020 vision, is that how they call it? No. В Америке, ребят, в Америке сейчас вот те люди, которые видят в этом возможность, видят новые пути, видят новую дорогу для того, чтобы развиваться, в Америке это называют видение 2020, то есть видение 2020 года. So my question to you is, in 2020, do you still have 2020 vision? Is your vision clear? Is your vision clear? Or has it gotten a little blurry because of this so-called crisis that we're in? Yes, we are living in extraordinary times. We are living in unique times, Max. We are living in different times. We are living in maybe difficult times. But it is in times like this that a leader sees an opportunity. A leader doesn't see a crisis. A leader sees an opportunity, and now more than ever, the world needs you to be a leader. The world needs you to lead. The world is starving for leadership. My question to you is, are you a leader? Итак, okay, Abel, I will ask you to make it shorter, in shorter parts, so that I will try to make it as high speech as you do it. Got it. All right. Bring it, bro. Bring it. You got to give him my energy. Yeah, I have to keep pace with you. All right, let's Итак, go. Ребята, очень важная вещь – это то, насколько мы видим наши возможности. Потому что в Америке 20 включается тот же самый вопрос и к вам. Вы лидеры. И вообще вы лидеры. Если вы лидеры, то у вас должно быть присутствовать, у вас должно было зародиться вот это видение 2020. То есть только те, которые в наше время, в то
время, когда большинство людей видят только кризис, они не видят возможности, они видят проблемы, они видят страх и нищету и безвыходность положения, только лидеры фокусируются на том, что обязательно принесет результат. Вот это называется видение 2020. Окей? Today I'm going to prove to you why now our opportunity in cruises is still the greatest opportunity in the world. Today I will prove to you why not only is our opportunity, your opportunity to be a partner member of InCruises, the greatest, still the greatest opportunity in the world. No, no, not only that. I want to prove to you why it's even better than ever. I want to prove to you why now InCruises is an even greater opportunity for you and your family. Именно в нашей конференции сегодня я попытаюсь вам донести одну очень важную мысль. Мысль заключается в том, что в наше время, в этот период, InCruises – это не только отличный выход из положения. Я хочу вам в этой конференции показать и доказать, почему именно сейчас InCruises – это отличный вариант для того, чтобы взлететь, взорвать и стать лидером, и стать лучшим, в принципе, в отрасли, в которой является туристическая отрасль. Let me tell you how great I think this opportunity is. Max, in a couple of minutes, we're going to go to that document that I asked you to, I don't know if you're going to be able to share it here. If you can share it, that's great. It doesn't matter. I'm going to tell them what's on the document. But in a couple of minutes, we're going to go to that document. But let me tell you how great this opportunity is. I've been with, for those of you that don't know me, I've been with InCruises now for over 4 years. I was here since before we launched the company. I was hired by Michael Hutchison and Frank Codina to be the vice president of communications. Итак, давайте я сейчас вам скажу, немножко забегая наперед, что буквально через несколько минут я постараюсь вам представить определенный некий документ. И он будет как раз вот доказательством того, почему именно InCruises, почему именно бизнес InCruises сейчас в это время будет просто самым золотым. А сейчас я бы хотел вам сказать и напомнить, что моя история следующая. Ровно 4 года назад, примерно 4 года назад, Фрэнк Кодина и Майкл Хатчисон попросили присоединиться к компании InCruises на должность вице-президента Абеля. И Абель согласился принять эту роль, принять эту позицию в этом чудесном клубе. I helped launch the company. I helped develop the product. I helped develop the compensation plan, some of our marketing materials. Michael Hutchison and Frank Codina, they did almost all the work. But I had a little bit to do with it. I was there from the very beginning. So you're looking at someone, you're hearing from someone that understands and knows this company inside and out. I've been here since before we launched the company. Да, друзья, ценность этой конференции заключается как раз еще в том, что человек, то есть Абель, который нам сейчас делится с нами своей информацией, своей энергией, своим позитивом, это тот человек, который непосредственно участвовал в процессе создания маркетингового плана. Создание маркетингового информационного продукта, который участвовал, по сути, должность заключается в коммуникативности. То есть Абель – это должность вице-президент, директор по коммуникациям, то есть соединение континентов. Да? И вы сейчас, собственно говоря, слушаете человека, который является неотъемлемой частью корпорации. И вы можете себе представить, насколько прекрасно, четко и с какой ясностью видит роль и видит цель развития компании Абель. Поэтому давайте послушаем внимательно, что сейчас нам скажет. Okay? For the last 4 years, I was the vice president of communications. I later on became the North American territory director. And at the end of 2019, and there's a reason why I'm telling you this. This is very important. I need you to pay attention to me. I need them to pay attention to me. Because at the end of 2019, after being the vice president of communications for the company,
You know, I've known Frank Codina for over 24 years. He's my great friend. I've known Mike Hutchinson for 8 years. After 4 years of becoming the Vice President of Communications, North American Territory Director, Michael Hutchinson and Frank Codina came to me and they said, Abel, we need you to choose. You're either going to remain as a partner member or you're going to stay on the corporate side. You're going to be part of our corporate team. We need you to choose, Abel, because it's too much for you. You can't keep doing both, because I was doing both. Итак, так как Абель присоединился к компании уже еще 4 года назад на должность, как я уже сказал, вице-президента по коммуникациям, и он был директором североамериканского континента, то есть вся Северная Америка, и, соответственно, он был ответственен за коммуникацию лидеров. И вот когда пришел конец 2019 года, Майкл и Франк Кодина обратились к Абелю и сказали: «Слушай, Абель, мы видим, как ты плотно и упорно трудишься. Ты выполняешь функции как члена команды и лидера, который строит свою структуру, но также ты выполняешь определенные должностные инструкции вице-президента по коммуникациям. Поэтому у нас есть к тебе просьба. Пришел тот час, когда тебе стоит определиться и сделать выбор. Либо ты становишься частью компании, которая развивает лидеров и строит еще одну громаднейшую структуру, или же ты остаешься, грубо говоря, аппаратным в аппарате компании и проводишь дальше часть работ, которая является обязательством вице-президента по коммуникациям. Okay. Max, at that point, I had qualified for international director. So I was an international director. Now, I was a unique international director because I have a team of over 55,000 people in my organization. You know, we have 12 board of directors in the company. 6 of the board of directors are part of my organization. Antonio Martinez is part of my team. Jorge Torres, part of my team, board of directors. Agustin Bermejo, board of directors, part of my team. Santiago, board of directors, part of my team. And the Paul Yu from South Korea, and we have a gentleman from Japan. 6 of the 12 board of directors are part of my team. I have over 55,000 people in my organization, but I had reached international director, not executive, not board. Okay. На тот момент, когда Майкл и Фрэнк предложили Абелю определить тот вектор, в котором он будет дальше двигаться в составе Incruises, на тот момент у Абеля уже, представьте себе, ребята, 45 тысяч членов команды, 45 тысяч человек. Он был на этот момент всего лишь интернациональным директором. Интернациональным директором, в структуре которого, вы не поверите, половина из борд-директоров, то есть 6 человек, сейчас их 12, 6 человек было в команде у самого Абеля. Представляете себе, как себя чувствовал Абель, будучи интернациональным директором, но будучи вышестоящим спонсором у шести членов совета директоров. Okay? So in December I was asked to make a decision. And the reason I want you to know that your opportunity is so incredible, the reason I want you to believe with all of your heart in Incruises and in your opportunity is because even though I was offered an incredible opportunity with corporate, on the corporate side, to be up there, I chose this. I chose to be like you, Max. I chose to be like Natalia. I chose to be like Elena. I chose to be like Eleanor. I chose to be a partner member rather than an incredible salary opportunity with benefits and travel and a corporate lifestyle. I said no to corporate, and I chose this opportunity, the same opportunity that you have, Max. That's how great this opportunity is. Do they understand that? Great. Thanks to be a part. All right. Итак, ребята, на самом деле речь Абеля заключается в следующем, что когда на тот момент, когда ему предложили выбрать
супер крутую должность. Представляете себе, вице-президент клуба Инкрус. Это крутая, крутейшая, но это по сути вторая позиция после позиции, которую занимает Майкл Хатчинсон. Да? И с крутыми бонусами, с крутыми возможностями путешествовать, общаться с разными представителями, партнерами по всему миру. Но знаете, что сделал Аби? Да, он выбрал путь партнера. Он выбрал тот путь, на котором сейчас стоите вы, на котором стою я, на котором стоит Наталья Шевелла, на котором стоят Элеонора, на котором стоят множество всех тех лидеров, которые строят свои огромнейшие команды и развивают разные страны СНГ, Японии, Казахстана, России и многих-многих других стран по всему миру. Именно этот факт должен, ребята, донести одну самую основную мысль, что здесь самый крутой потенциал, здесь неограниченный рост. Потому что остановиться на должности, это всего лишь где-то остановиться, представьте себе, на полпути. А какие возможности открывает для себя Абель, когда он становится партнером и развивает свою команду? Thank you, Abel. So do I believe in our opportunity? Yep, 1000%. I believe in this opportunity, in your opportunity, in our opportunity, 1000%, because I chose to be a part of it. Number two, let me tell you, you want to share that? Okay. То есть, вы понимаете, да, что Абель принял это решение исключительно из-за того, потому что он видит эту возможность. Он видит эту возможность, он берется за нее. И мы эту возможность видим. Каждый из нас видит эту возможность и прикладывает максимум усилий. И стоит прикладывать максимум усилий. Это номер один. Почему Абель, собственно говоря, выбрал путь строить свою команду, свою структуру. Let me tell you why else you have to believe in this opportunity now more than ever. Let me tell you why else you need to be a bigger, greater leader now more than ever. Because not only do I believe in Incruises, but I believe in the industry. You want me to prove that to you, Max? You want me to prove to you that I believe in the industry? Okay, let it be the third part. И, собственно говоря, сейчас Абель скажет, почему он видит в этом возможность. Почему стоит сейчас как раз заниматься тем, чтобы развивать и становиться лидером, и развивать свою собственную команду. И не только потому, что это самая быстро развивающаяся и просто с неограниченным ростом отрасль туризма. Есть номер три. И сейчас нам Абель об этом скажет. Okay? So as you know, there are three major cruise lines out there. The biggest ones are Royal Caribbean, Norwegian, and Carnival, right? They're the biggest ones. And, вы наверняка знаете. Okay? Вы наверняка знаете, что по сути у нас в нашем клубе есть три самых больших крупных круизных компании. Royal Caribbean, Norwegian, and Celebrity Cruises, right? And Carnival. The third? Carnival. Carnival Cruises, right. И Carnival Cruises. Okay, in English, there we have a saying that's called put your money where your mouth is. Put your money where your mouth is. I don't know if there's something like that in Ukraine, but it means whatever you're talking, prove it to me with your money. In other words, if I'm telling you to go do something, I better go do it. Put your money where your mouth is. I put my money where my mouth is. I just bought a lot of stocks in two of those three companies. I'm not going to tell you which ones because I'm not here to give you stock advice. I am not an investment advisor. If you lose money, that's not my fault. But I just took a lot of my money because leaders see an opportunity when others see crisis. And I invested it in these companies that are down right now. And we can buy them so cheap. We can buy them at a discount. That's how much I believe in this industry and in Incruises. Итак, ребят, у нас в Америке есть выражение. Если ты что-то пытаешься доказать кому-то, то тебе лучше
положить деньги в рот, и как раз вот как раз выговаривая со словами, вот эти деньги мне показывали, чтобы они прям летели на меня. О чем это говорит? Это говорит о том, что слова должны подтверждаться либо действием, либо уже каким-то готовым результатом. То есть, если кто-то что-то утверждает, он должен показать, что это действительно работает. И я, то есть Абель, говорит нам одну простую вещь, как доказательство, почему он видит в этом возможность. Потому что сейчас, во время кризиса, возможно, вы знаете, что на фондовых рынках, собственно говоря, на бирже обвалилось, по сути, абсолютное количество компаний и их акций. И сейчас Абель взял собственные деньги и инвестировал их именно в две из трех компаний, которые он назвал. Потому что сейчас на бирже котировка снизилась и до определенного очень удобного момента как раз для покупки. И Абель как раз показывает, что он своими собственными деньгами готов включиться в и купить акции этих компаний, потому что он свято верит в то, что пройдет время, пройдет кризис. И в этот момент как раз нужно быть голодным, как говорит Уоррен Баффет, и покупать акции, максимально вкладывать весь свой потенциал финансовый, интеллектуальный, свои возможности как раз в ту отрасль, которая является лидером. Abel? Okay, I lost you there. You're back? Yeah. There is something wrong with the connection, I believe. Okay, I think we're good. I think we're back. We're back. So, Max, do you think I believe in the company and in the industry we're in? Well, if you're not a super advisor in terms of stocks, I do believe you. Абель спрашивает, Макс, как ты думаешь, если я большую часть своих денег сейчас вложил в акции круизных компаний, как ты думаешь, я вижу в этом возможность? Как вы считаете, друзья? Remember, Max, remember, where people see a crisis, a leader sees an opportunity. I want to keep talking about that. I want to keep knocking it inside people's heads because now more than ever, we need people to see the opportunity at Incruises. Where others see a crisis, a leader sees an opportunity. When people are scared, be greedy. When people are greedy, be scared. Итак, ребята, возвращаясь к тем фразам, который говорит известный Уоррен Баффет. Тогда, когда другие полны страха, будьте сосредоточены. То есть тот момент, когда мир видит кризис, тот момент, когда люди не видят выхода из положения, лидеры видят свою цель, лидеры видят неограниченные возможности. И они их используют. Они буквально в смысле хватают их и используют. Okay? Max, you want me to give you more proof that you are at the right place at the right time? You want me to give you more proof that now is an even greater time to be part of Incruises? Итак, ребята, вы хотите еще одно доказательство того, что мы сейчас находимся в правильном месте, в правильное время? Вы хотите еще одно доказательство, почему не зря вы в клубе Incruises? И почему именно сейчас самое золотое время как раз для того, чтобы использовать такую возможность в то время, когда ее не видит никто. По крайней мере, их не видят лидеры. Okay? You see, if you were to ask me, Abel, you know, maybe these people are here and they're saying, who is this weird Cuban guy? This guy's a little weird. You know, he's from America. He's from Miami, born in Cuba. This guy's a little strange. What is he here to do? Why is he here? I'm telling you why I'm here. I am here to empower you. I'm here to make you feel great. I'm here to give you power. I'm here to give you energy. I'm here to give you confidence. Because now more than ever, the world needs you to be a great, confident, powerful leader. That's why I'm here. Ребята, на самом деле Абель пытается объяснить одну простую вещь. Как вы думаете,
Почему Аби сейчас с нами проводит эту конференцию? Почему он сейчас в то время, когда он может заниматься какими-то другими делами, это человек в такой должности с определенным количеством своих каких-то дел, он сейчас с нами. Исключительно для того, чтобы дать нам силу, исключительно для того, чтобы дать нам заряд уверенности, бодрости, подтверждение тому, что мы не зря здесь, в этом клубе, что мы не зря в этот момент, в это нелегкое, как кажется для многих, время, он как раз для того с нами на связи, чтобы подсказать нам и увидеть еще раз возможность в том времени, которое многие считают страшным, безвыходным и без всякой возможности. Именно здесь. Потому что многие могут подумать, кто такой Абель, это какой-то странный мужик, сидит в Америке, кубинец, рассказывает какие-то нам истории. Нет, это человек здесь, чтобы дать нам силу, обрести снова веру в себя и увидеть в нас именно тех лидеров, которые могут повести за собой команды, которые могут поднять настроение тем, которые, возможно, уже где-то опускают руки. Исключительно из-за того, потому что они видят большинство проблем, которые видят другие люди, которые не являются лидерами. Абель – это тот человек, который видит возможности, который увидел возможность в том, чтобы вложить деньги в акции компании, которые обслуживают Incruises, и, в ресурсе возможности, которые дает Incruises, и нуждаются эти компании. Вы понимаете? Окей, Абель? Another piece of proof that you are at the perfect place at the perfect time. Right now, I learned this from my friend Sophia Eric from Germany today. She is an expert in the world of marketing and social media. And she said, Abel, did you know that right now, the three most searched phrases in the internet, the first one, supplements. You know, vitamins, minerals, that kind of stuff. Supplements, obviously. We know why. Okay. И вы знаете, еще одно доказательство того, почему именно самое подходящее для того, чтобы двигаться, развиваться и не унывать, а видеть возможности. Буквально недавно, на днях, подруга Абеля, которая работает в Германии, она занимается изучением рекламы в социальных медиа. И она говорит, Абель, ты знаешь, в чем дело? Сейчас самых три популярных слова, которые являются ведущими в плане поисковиках в Google и в других поисковых машинах. Первое – это supplements, БАДы, то есть витамины, биодобавки. And the second one? The second one. Online business. Guess what people are looking for right now more than ever? They're looking for one, to get healthy with some supplements. Sorry, I can't help you with that. That's not the business that I'm in. Thank God. Thank God, because that is a boring, boring business and everyone does it. Number two, online business, Max. And number three, webinars. And my friend says to me, Abel, you're in two out of three. You guys are gonna kill it. You guys are gonna dominate. Итак, первое слово – это БАДы. Второе, представьте себе, это возможность заработка онлайн. Да. Третье – это вебинар. И друзья Абеля говорят, слушай, Абель, ты просто можешь порвать рынок, потому что на самом деле два из трех слов – это определенно касается тебя. И, ребята, это касается не только Абеля, это касается каждого из нас. Окей? So, Albert Einstein, you ever heard of Albert Einstein, Max? Я слышали про Альберта Эйнштейна. Yeah, right. He was a pretty smart guy, right? Albert Einstein. He looked like this. Yeah, he looked pretty smart. You know, he came up with this thing called the theory of relativity, E equals MC squared. I don't even know what the heck that means. But that guy was smart, considered one of the most intelligent people in the history of humanity. Albert Einstein said this, and this is it's about the power of leadership, Max. It's about the power of leadership. Albert Einstein said this, compound interest is the most powerful force in the universe. Compound interest, compounded,
is the most powerful force in the universe. И вы наверняка, ребята, знаете, кто такой Альберт Эйнштейн. Да, это был такой чудак, немножко странный, мало кто его понимал, но человек заслуживает уважения хотя бы своими достижениями, как теория относительности. Но знаете, что самое интересное, о чем говорит Абель? О том, что есть и именно сложные проценты Альберт Эйнштейн назвал восьмым чудом света или самой великой силой в нашей Вселенной. Okay? What Einstein was saying is that whatever you focus on, whatever you give your interest to, compounds, multiplies, not duplicates, but not multiplies. 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2 is different than 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. So Albert Einstein understood the power of focus. He said, compound interest is the most powerful force in the universe. So my question to you is, what do you give your interest to? What do you give your interest to? Very important. И касательно сложных процентов и усложненного фокуса, на самом деле Альберт Эйнштейн имел в виду именно как раз силу лидерства, ребят. Потому что лидер, концентрируясь на чем-то определенном, каком-то, какой-то своей цели, прикладывает туда максимум своего фокуса, максимум своего внимания. Вот этот сложный процент внимания, он нагромождается. Он не просто плюс, плюс, плюс. Он умножается в геометрической прогрессии. Поэтому та сила вашего фокуса, ребята, особенно когда вы хотите стать лидерами, вы должны научиться концентрироваться максимально на своем результате. И именно ваш фокус, ваше намерение, ваша сила, ваш потенциал, они умножаются не в один раз, не плюс 20%, они умножаются в разы, в геометрической прогрессии. Именно это имел в виду Альберт Эйнштейн. Именно в этом заключается сила лидера. Фокусирование, постоянном фокусе на своем результате. Okay. Well, Max, if you focus on scarcity, you will get more scarcity. If you focus on virus, you will get more virus. If you focus on crisis, you will get more crisis. If you focus on lack and little, you will get more lack and little. И вот этот фокус, сложный фокус, он заключается в следующем, что все, что вы берете в фокус своего внимания, то вы и умножаете. Если вы фокусируетесь на том, что вокруг нищета, будет больше нищеты. Если вы будете больше фокусировать свое внимание на том, что распространяется вирус, этот вирус будет больше и больше распространяться и окружать вас. Если вы будете больше фокусироваться на нехватке чего-либо, эта нехватка будет вам видна и будет напоминать о себе каждый раз. Если вы будете больше фокусироваться на кризисе, он проникнет абсолютно все сферы вашей жизни и в сферы вашей деятельности. Окей? Okay. Money, you will make more money. If you focus on abundance, you will have more abundance. And if you focus on opportunity, more opportunity will come your way, compounded, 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 multiplying. It's important that they understand this as leaders. Но лидеры, по сути, когда они фокусируются на деньгах, на больше денег и не получают больше денег. Когда они фокусируются на внимание, фокусируют свое внимание на возможностях, они получают больше возможностей. Когда они фокусируются на изобилии, соответственно, приходит больше изобилия в нашу жизнь. Okay? When I want to tell them there's a document that they received via email, and I want them to read that email if they haven't done so already. I want them to read it as soon as they get a chance. It's an email that came to us from our co-founder and president, Frank Codina, and in that email, he talks about why InCruises is still a solid company, and I want to share a little bit of that information with them right now.
Итак, ребята, дело в том, что Фрэнк Одино отправил Абелю письмо электронное, и в нем сказано, почему именно в это время компания Incruises остается стабильной и растущей. Буквально небольшой фрагмент из этого письма Абель с радостью с нами разделит. Okay? How do we get that email? They should have it in their email already. The email went out to everyone at Incruises, all the partners, a few days ago, maybe 3 or 4 days ago. And in that email, there's a link that gives them a document that tells them why it is that now Incruises is stronger than ever. And I want to cover some of those points with them now very briefly. Mm-hmm. То есть буквально 3-4 дня назад, лично я у себя не проверил, но в письме есть, всем партнерам рассылалось письмо, и там было указано именно почему компания сейчас становится более сильной, более стабильной. И там есть линк, с помощью которого можно будет открыть для себя более развернутую информацию, но в сжатом виде сейчас нам об этом скажет Абель. Давайте послушаем. Okay? It's important. Very important, Max, that for them to empower themselves and to become confident leaders, they read that email, they internalize it, they listen to me now, they take notes. Hopefully they're not just listening. Hopefully they take notes and then they practice it with the people around them. Take advantage of this time that we're stuck with our family members and our friends and loved ones. And practice. Let them ask you questions and give them the answers that are part of that email. That's the only way you're going to get good and become more confident and more powerful. Именно в этом письме есть вопросы, которые вы можете задавать. Просто задавай эти вопросы членам своей команды, членам своей семьи. Именно ответы на эти вопросы дают вам возможность почувствовать больше сил, больше позитива, больше драйва, больше уверенности, больше веры в себя, больше веры в свои силы, больше видения тех возможностей, которые перед нами сейчас предстанут. Okay? First of all, when Michael Hutchison and Frank Odina launched Incruises, or started the company almost 5 years ago, they developed a business model that was very flexible and that could adapt to anything in the changing world that we live in. Mm-hmm. Окей. Okay. То есть 5 лет назад, когда Фрэнк Одино и Майкл Хатчинсон запустили проект, они настолько четко и внимательно разработали бизнес-модель этого проекта, что он настолько гибок, и он настолько неуязвим и предусмотрен даже для таких времен, которые сейчас вот пугают многих и пугают многие бизнесы, но только не Incruises. Окей? Okay? And even though no one envisioned this COVID-19 virus coming, we are very happy to report that our business model is performing beyond expectations during this tough time. И именно сейчас, в это время, когда многие думают, что вот сейчас, скорее всего, что будет либо пауза, либо стагнация, а команда в лице Абеля, Майкла и Фрэнка Одино готова утвердить, что на самом деле в это время компания Incruises буквально превышает, выходит за пределы даже тех ожиданий, которые были самые оптимистичные, можно сказать. Okay? And because of these tough times that the entire world is seeing, something really never seen before, our banking partners, our business partners are asking us now to prove to them that we are still a strong financial company, and I'm about to share with you that proof, the same proof that we give to our business partners, our banking partners behind the scenes, I'm about to give you that same proof. Это финансовые партнеры, это другие типы партнеров, которые сейчас обращаются с вопросом к Incruises и запрашивают у них подтверждение, факты того, что компания продолжает развиваться, что она двигается вперед, что она ни в коем случае не остановилась, а развивается. И сейчас эти факты нам расскажет Абель. Okay? Give us the facts. We need the facts. Exactly. So I need them to understand. So when your neighbor
Or when your cousin, or where your uncle, or your aunt, or your mom, or your brother, or your sister, or your friend, or any one of your customers come to you with a little bit of doubt, a little bit of questions, don't get mad at them. That's normal. Some of the greatest financial minds are asking us questions. That is a good thing. You want to communicate with your people now more than ever. I've got bad connection, but... Итак, ребят, дело в том, что Абель хочет еще дать нам один свет, особенно если это касается там, отношений с близкими, с друзьями, с вашими клиентами, с вашими партнерами. Когда они приходят к вам и обращаются с вопросом, с неким недоверием, с какими-то сомнениями, пожалуйста, не злитесь на них, потому что они, по сути, поддаются определенному влиянию, которое сейчас имеет место быть, да, и он довольно-таки сильно, и где-то оно там имеет более сильное влияние на определенных людей, где-то оно менее сильное, но, по сути, это люди, и они поддаются какому-то влиянию. Поэтому, пожалуйста, не злитесь на них, а дайте им поддержку, дайте им эту силу, дайте им эту веру. И Абель нам подскажет, как это можно сделать. Okay? First of all, InCruises is a debt-free company. How much debt do we have? Zero debt. We don't owe money to anyone. Any investors, any banks, any lenders. We are a debt-free company. That's almost impossible with companies nowadays. Almost every company, even if they're strong, Max, they have debt. InCruises has zero debt. Zero. Goose egg. Nada. Nada. Nilch. Cinch. Zero debt. That makes us very strong. Один тот простой факт, именно факт номер один, о том, что в наше время даже суперсильные компании, вот мы говорили о том, что компании на биржах обвалились их акции, их стоимость, и большинство компаний, как правило, они сейчас в каком-то затруднительном положении. Что же касается клуба InCruises, компания InCruises – это та компания, у которой ноль долгов. То есть та компания, которая никому не должна по миру ни одного цента. Это ноль, ничто, ничего. Таких компаний, поверьте, сейчас, особенно в это время, очень мало. Их количество резко сократилось, потому что ведение бизнеса вынуждает оплатить по счетам. Компания InCruises выполнила абсолютно все свои обязательства перед партнерами, перед всеми коллегами, перед всеми инвесторами и прочими другими партнерами, которые когда-либо участвовали финансово в развитии компании InCruises. Представьте себе, ноль долгов. Okay? Number two, we are a profitable company. That means that our company makes money. We don't lose money. Our company is a profitable company. We are still making money. That means that we are bringing in more money than we are putting out. That puts us in a very, very strong financial position. Номер два. Факт, который, собственно говоря, помещает компанию InCruises в очень выгодное положение, это то, что компания даже в этот период приносит денег больше, чем составляет статья затрат. Что, о чем это говорит? Что сальдо положительное, то есть компания продолжает получать прибыль, получать доход. То есть доход больше, чем затраты. Number three. Number three. We are not a traditional travel agency. We are not a traditional tour operator. Those people right now, Max, they're in trouble. And God help them. I hope they come out of this. Or better than that, I hope they come work with us because they realize that our opportunity is better. But we are not a traditional travel business that books cruises now. Our members have a long-term vision. Our members save money little by little, not for a cruise now, but for a cruise months from now, maybe even a year or 2 years from now, when everything will be back to normal. That makes us a very strong company. Итак, номер три, ребят, что компания InCruises, клуб InCruises не является традиционного рода
Компания, которая предоставляет как туроператор услуги туризма. Компания Incruises не является туристическим агентом. Компания Incruises не является другого рода предприятием, которое занимается или оказывает услуги туризма. То есть компания Incruises заняла определенную нишу, в которой абсолютно нет никого другого подобного. И именно поэтому компания Incruises предлагает те возможности, которые не может предложить никто другой. Члены клуба имеют возможность копить на свои путешествия через полгода, через год, на более длительные сроки, потому что видение вот этих возможностей, оно присуще лидерам, оно присуще тем членам команды, которые в Incruises строят свою долголетнюю историю, которые видят возможности на год, на два, на пять, на 10 лет вперед. Именно это отделено от всех других компаний, которые открывают какие-то трудности. You ready? I lost you there. Okay, I lost you there for a second. You're back? Yeah, I'm here. Number four. Can you hear me, Max? Yeah, number four, right? Okay. Number four. Incruises has not had any significant increase in chargebacks or refunds. We have not had people come to me. Are you guys losing customers? Are you guys losing money? Nope. We have not had any significant, we've had some, but nothing out of the ordinary, chargebacks or refunds, which is evidence that our members are still happy and are going to be with us for the long term. Итак, номер четыре факт – это то, что в данный момент компания не выплачивает никаких компенсаций, потому что их, по сути, никто не требует. То есть люди спокойны, члены клубов – это те люди, которые знают, для чего они накапливают свои средства. Они знают, что через какое-то определенное время они поедут, они будут путешествовать. Они спокойны, они не требуют назад выплат. И многие подходят и спрашивают, а вы, ваша компания, вы наверняка сейчас терпите убытки, вы наверняка сейчас делаете определенные возмещения, выплаты, компенсации. Но на самом деле люди, которые являются членами нашей команды, которые являются членами нашего клуба, они прекрасно знают, что Incruises не подведет, что компания Incruises рано или поздно предоставит эти возможности, как только они будут физически в состоянии. То есть, как только будет появится возможность путешествовать, компания, конечно же, предоставит право воспользоваться накопленными средствами для того, чтобы отправиться в свои путешествия. You're right? Number five. Incruises operates our company with very little overhead. Overhead is expenses, you know, that what it costs to maintain a company, employees, buildings, offices, leases, technology. Incruises operates with very little overhead on a monthly basis. This makes us very, very, very strong. And in times like this, it's very important for a company. As a matter of fact, our total overhead cost is only 10% of the company, only 10%. So that leaves 90% for commissions, for cruise dollars, for profits. We have very little overhead. That makes us a very strong company right now. Okay. Номер пять, факт номер пять, то, что компания Incruises настолько смоделирован бизнес, что затраты компании даже в эти времена, они состоят, то есть большинство затрат компании, которые ведут традиционный бизнес, это разного рода операционные затраты, разного рода административные затраты, разного рода оплаты, зарплаты сотрудников, прочие затраты классичными для других бизнесов. Incruises всего лишь платит маленькую часть этих расходов, которые сейчас должны платить большинство других компаний.
Именно это дает огромнейшее преимущество компании Inkus в эти нелегкие времена. Именно эти небольшие расходы делают компанию еще сильнее. Именно эти небольшие выплаты доставляют возможность компании делать выплаты, оплачивать счета, оплачивать зарплаты и бонусы лидерам в нашей команде. Right? Number six. Number six. Номер шесть. Our members love us. You know why? Because we save them money. As a matter of fact, 100% of the members that booked a cruise with us last year saved money. Max, not 90%, which would be amazing. Not 80%, which would be fantastic. Not 75%. 100% of the members that booked a cruise with Incruises last year saved money. That puts us in a very good situation because our members know that the best way to save money on a cruise is to remain a member of Incruises. Итак, номер шесть, ребята, это то, что клуб Incruises продолжает давать то преимущество, которое никто никогда пока не смог дать. Каждый человек, который воспользовался уникальной системой накопления на путешествие, в любом случае сэкономил свои деньги на круизе. То есть он определенно сэкономил на стоимости самого путешествия, притом получив безупречный сервис, безупречную гарантию оказания всех услуг, легкие платежи. О чем это говорит? О том, что 100% всех клиентов и партнеров Incruises смогли сэкономить на своих путешествиях. Это не 90, что многие говорят, это отличный показатель. Это не 80%, которым готовы довольствоваться многие. Все 100% членов клуба сэкономили на своих путешествиях. И это очень хороший результат. Это был факт номер шесть. Number seven. Number seven. Number seven, Max. Are you ready for this one? Yes. 94% of the people that cruised with Incruises last year had never been on a cruise. So guess what? Not only do our members love us, but the cruise lines, oh, they really love us, Max, because we are attracting a new market to them that they've never seen before. The cruise lines spending millions and millions of dollars every year on ads and advertising and TV have not been able to do what you and I, what this team has been able to do, which is bring them a new set of members, a new set of customers. The cruise lines love us, Max. That means that they're going to be very good to us. That puts us in a very good situation. So what was the number? Was 94%? 94% of the people that cruised with us last year had never been on a cruise. So we're attracting a new market for the cruise lines. That's why they love us. That puts us in a good situation. Amazing, amazing. Ребята, я, честно говоря, поражен. Дело в том, что сейчас прозвучали цифры, которые я действительно не ожидал. Абель говорит, что за последний год компания Incruises предоставила возможность 94% клиентов компании Incruises, это те люди, которые никогда не бывали в круизах. Вы представляете себе, 94% людей, которые отправились в круиз, это клиенты Incruises, которые никогда не были в круизах до этого. Поэтому круизные компании так сильно любят Incruises. Поэтому круизные компании без ума и очень сильно благодарны за то, что создаются такие огромнейшие потоки пассажиров на круизные суда. Right? Number eight. Number eight. Now, Max, I can keep going. I got like 850 points, but I'm going to stop at 10, okay? I'm going to stop at 10, I promise. Number eight, the eighth reason why now is the greatest time to be a part of Incruises is because, guess what, Max? According to CLIA, the Cruise Lines International Association, the average age of a cruiser in the industry is 47 years old. At Incruises, the average age of a member is 35.
That is very good for us, Max, because the younger our member, the longer they will become a they will remain a member, and the longer they will pay us for their membership. So that makes us very strong financially, because if you have a young membership, you have a membership that will be here for a very, very long time. We are better than what the average in the cruise line industry is. 47 with us, 35. Итак, номер 8. Это то, что компания Cruises является той компанией, которая помогает молодеть туристу. То есть средний возраст, согласно статистике CLIA, средний возраст людей, которые путешествуют, это 47 лет. Представьте себе, что за 5 лет всего лишь в круизы стало отправляться столько людей, что средний возраст среднего круизера составляет 35 лет. О чем это говорит? Это говорит о том, что чем раньше, чем помоложе в возрасте присоединяется к Incruises турист, тем дольше он будет путешествовать на круизных линиях, тем дольше он будет платить и оплачивать свои счета за свои путешествия, тем больше будет накоплений на счетах у туристов и тем больше денег будет поступать, соответственно, в компанию Incruises на ее счета. Представьте себе, всего лишь за 5 лет помолодел турист с 47 лет до 35. Отличный результат. И это был факт номер 8. Right? Number nine. And I got 10, all right? So we're almost there. I want to make sure. Are you still with me, Max? You still with me? Yeah, I'm with you. I'm waiting for the fact number 9. Итак, ребята, номер 9. Факт номер 9. Всего лишь осталось 2 факта, потому что всего их 10. Слушаем номер 9. All right, tell them that I want them to let me know that they're still here, that they're still with me, that they're still listening, that they're still watching me, that they're still paying attention. So go on YouTube and put a message, give me a thumbs up, give me a flexi arms, give me a let's go, give me something. I need to know that they're still here, Max. Друзья, давайте поддержим Абеля. Сейчас все отправим лайки, плюсики в YouTube, в чатах. Можно написать обязательно в комментариях в Zoom поставить свои плюсики и поддержать своим вниманием и сказать Абелю, что мы слушаем, и нам приятно узнавать эти факты, о которых сейчас нам говорит Абель. Лично я уже сделал. All right, are we getting any responses? All right, I'm seeing some responses. I got one in English. I know what this is saying. We're still with you, Abel. All right, are you? Thank you, my friend. We got hearts and an angel and a thumbs up. We got Anastasia with a bunch of pluses. All right, we got thumbs up. Okay. Max, I think we're good. I think we're safe. Thank you so much. They're still here. I have not put them to sleep yet. We have amazing company. We have amazing partners. We have amazing colleagues. We have amazing leaders. I agree, Max. I'm with you 100%. All right, so point number nine. Номер девять. Not only are we a strong company, but we're in a very solid industry. The cruise sector has been for many years now the fastest growing sector within the $8 trillion travel industry. It actually outperforms the rest of travel. It outperforms airlines, hotels, by more than 20% a year. So number nine is we are in a very strong industry. Oh, and by the way, now they have the help of the U.S. government. That's how important the U.S. government believes that the cruise line industry is. Отличная новость. Оказывается, мы все прекрасно понимаем, что круизная индустрия – это самая растущая отрасль в плане туризма, да, это самая быстро развивающаяся отрасль. Но факт в том, что насколько растет быстрыми темпами эта индустрия, что даже получает интерес от правительства США и сейчас даже получает поддержку, то есть
Разрабатывается определенная программа государственная и ведомственная для, на поддержание этой отрасли, на поддержание именно этой индустрии, то есть круизной индустрии. Yeah, right? You got it? Yes. And number 10. Number 10, Max, number 10 is, according to everything we're seeing, I mean, I got a smile, man. I'm so happy. Can you see that I'm a happy guy right now? Can you see that I'm focused on opportunity? Can you see it in my smile, Max? Yeah, right, I see you. I'm telling you, man, it's exciting. What's about to happen, number 10 is, we believe that as strong as the cruise line industry is, when we come out of this, in a month, in 2 months, in 3 months, we don't know, but we're going to come out, the cruise line industry is going to be even stronger because people will have a greater desire to travel because they want to get out. They want to get out of their houses. They want to travel the world. So the cruise line will be stronger than it is now when we come out, and they will give us the best deals, the cheapest cruises. So that will make our product even more valuable. И номер 10, это действительно не может просто не быть причиной для улыбки. Вы наверняка заметили, как улыбается Абель. И дело в том, что радость, которая ее преисполняет, согласно факту номер 10, согласитесь, рано или поздно закончится карантин. Рано или поздно прекратит существовать этот вирус, все выздоровеют, откроют границы. И как вы себе представляете? Куда поедут люди? Они будут также оставаться дома, как они привыкли это делать 2-3 месяца в разных странах мира? Или не захотят наконец-то вырваться из своих домов, покинуть свою страну, свой край и отправиться наконец-то в свои долгожданные путешествия? Конечно же, да. Конечно же, да, ребята. И компания Incruises, как раз вот когда закончится карантин, как раз когда закончатся все ограничения, будет готова предоставить самый лучший сервис, самые прикольные цены на круизы, самые качественные услуги. Именно Incruises будет готов встретить этих людей и отправить их в путешествие их мечты. Great. And they need to understand, Max, this is very important, that the people that will take advantage of that growth that's going to come our way in 30 days, in 60 days, in 90, the people that will take the most advantage of that and will be able to grab a lot of that money and a lot of that production are the people that right now grow the biggest teams. Now is the most important time to recruit, to prospect, to grow your team like never before. Отлично. Ребят, именно сейчас Абель просит нас обратить внимание на один тот простой факт, что буквально через 30 дней, 40, 60 закончатся все ограничения, и люди просто рынутся потоком дичайшим в свои путешествия. Самолетами, пароходами, велосипедами, автомобилями они отправятся в свое путешествие. И именно сейчас то время для тех лидеров, которые в это время не путешествуют, пока все замерли в ожидании какого-то там или чуда, или конца света, те лидеры, которые сейчас построят максимально глубокую, максимально широкую сеть своих партнеров, сейчас как раз время строить свою команду, сейчас как раз время проявлять свои лидерские качества, построить огромнейшую команду. Именно от размера команды будет зависеть доход каждого из лидеров. Самый сильный лидер получит больше всего бонусов, больше всего вознаграждений за свой труд, который нужно начинать прямо сейчас, прямо сегодня. So as we close, Max, as we close this meeting, and I know we've gone a little bit past the time, but I think it's important for our team members and our leaders to understand the important moment that we're at. Those are my 10 points. For you, for your families and your teams, for you to become more powerful, for you to believe more and to be more confident that now is the greatest time to be a part of Incruises. And I just want to close with a small message here at the end. Hello?
Max, are you there? Max? There he is. Max, you're back. Yeah. Can we say it once again? Because there was a little blur in my in your voice. No problem. So those are my 10 points. Why in-cruises is the greatest opportunity in the world right now and for the future. And I hope that this helps them become more confident and powerful. And I hope it helps them believe more in the business, in their business. Да, ребят. Поэтому сейчас вот эти 10 пунктов, которые назвал Абель, это не просто воодушевляющая речь. Это действительно факты, которые говорят о сами за себя. То время, которое мы сейчас переживаем, можно смотреть на него по-разному. Те, кто хочет получить результат, они будут сфокусированы на возможности. Те, которые хотят получить объяснение, почему у них не получилось, у них найдется множество причин на это. Но те, которые действительно хотят добиться результата, те, которые действительно хотят построить команду мечты, те, которые действительно хотят изменить свою жизнь, жизнь своих людей, своего окружения в лучшую сторону, именно сейчас время работать. Именно сейчас время искать те бриллианты, те алмазы, которые будут сверкать в вашей команде. Это должны быть те лидеры, которые будут поднимать каждое утро, ложась каждый раз вечером спать, будут понимать, что они делают для своей команды, что они делают для людей, какую пользу они приносят обществу, сколько радости они могут подарить обычным простым людям, отправив их в путешествие их мечты. Right? So my question to them, Max, as we close our leadership webinar right now, my question to them, my question to you, Max, is, are you ready? Are you ready to lead? I want you to ask them that. Are they ready to lead now? Итак, ребят, после всего, что было сказано, поскольку сейчас заканчивается наш лидерский чат, наша лидерская конференция, у Абеля один простой вопрос. Один простой вопрос ко мне и вопрос каждому из нас. Вы готовы сейчас вести свою команду? Вы готовы сейчас проявить максимум своих лидерских возможностей? Вы готовы сейчас сказать, насколько сильно, четко и ясно вы видите эту возможность? So, Max, I know that even though the world has changed, I know that our incredible leaders have not changed. I believe that you have not changed. I believe Natalia has not changed. I believe that they have not changed. The world has changed, but you have not changed. Я вам хочу сказать, что я уверен, что в то время, когда мир преобразуется, мир меняется, но вы, лидеры, вы остаетесь такими же лидерами, вы остаетесь такими же сильными. Такой же сильной и целеустремленной остается Наталья. Такими же целеустремленными остается каждый лидер из нашей команды. Your dreams have not changed. Ваши цели не поменялись, ваши мечты остаются такими же, верно? Your goals have not changed. Ваши цели остаются прежними. The love for your country has not changed. Любовь к вашей родине остается такой же. The love for your family has not changed. Вы также сильно любите свою семью. Your desire to help people has not changed. Ваше стремление и желание помогать близким и друзьям и окружающему миру, оно такое же сильное, такое же. So the truth is, Max, nothing's changed. We are still at the right place at the right time, and you are the right person. So let's go make it happen. Let's go do great things. I love you guys. И это говорит еще раз о том, что, возможно, что-то поменялось в мире, отношения, действительно, мир будет уже другим. Но мы должны оставаться такими же. Наши цели должны оставаться такими же. Наши стремления, наши планы, наше развитие, наша перспектива, наша дальносрочная перспектива должна оставаться именно такой же. Так что остаемся лидерами. Наталья, я передаю слово вам, потому что Абель попрощался, сказал спасибо всем. Thank you, Abel. It was a great inspirational speech.
Абель, спасибо большое тебе, Франку, Майклу, Инкрузес, World Team Инкрузес, Leader Team Инкрузес, People Team Инкрузес. Спасибо тебе большое, дорогие друзья. Я думаю, что сегодня вы получили массу полезных лайфхаков. Берем это все красной нитью и несем с собой в рекрутинг со своей целью, со своей мечтой, со своим энтузиазмом. Спасибо большое, Абель. I love you, Абель. Абель, I love you. My team love Абель. My team love Абель. I love you too. I love you too, Natalia. I love you too. I love Ukraine. I love Max. I love the incredible team from Ukraine. You guys are amazing. Let's go lead like never before. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Yes. Let's go. Let's go. Let's go. Thank you so much, Abel. It was really good thing to see you, to see your positive mind, to see how powerful your voice can strongly lead us to our goals, to help us see our goals. Thanks, Natalia. Thanks, Abel. Thank you. I love you guys. We'll talk soon. And hopefully I will be joining you in September in Ukraine, right? Yes. Yeah, we'll be waiting. Yes, Bukovin, September. Yes. Yes, Abel. Yes. All right. Let's go. I can't wait. Bye. I love you guys. Take care. Thank you. Bye-bye. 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 Всем доброго вечера еще раз. Подскажите, пожалуйста, как вам информация? Подскажите, как вам информация? Как вам Абель? Как вам вообще вот наши все фишки? Как вам то, где мы есть, с кем мы есть, насколько это великолепная компания, насколько это потрясающее руководство, насколько на сегодняшний день мы имеем в руках то, что позволит нам каждому, если у вас хватит амбиций, желания, сил, знаете, терпения, вы все обречены быть на хороших рангах, с хорошими доходами, с вашими осуществленными мечтами. Поэтому, ребят, пожалуйста, не смотрим телевизор, не делаем перепосты каких-то коронавирусов и так далее. У нас сегодня Вселенная нас усадила дома. Для чего? Для того, чтобы вы сегодня, каждый, получил каждый день больше образования, личностного роста, видения, чтобы вы научились работать по-другому. Поэтому я хочу каждому из вас сказать, не смейте предать свою мечту. Не смейте, вы не имеете на это права, чтобы вам потом не было обидно, больно перед вами самими, перед вашей семьей, перед вашими детьми, перед вашими внуками. И если вы когда-либо захотите это сделать, да, посмотрите в глаза своему ребенку, и если он у вас когда-то спросит, почему у меня бабушка, дедушка, папа, мама этого нет, что есть у кого-то, вспомните то, что в ваших руках была Инкрузес, была компания, которая сегодня... Ребят, мы имеем, понимаете, мы имеем бриллиант, который мы будем оттачивать, которые нам будут давать возможности оттачивать наше руководство, потому что мы в нужной нише, в правильной нише, в развивающейся компании, с потрясающим президентом и так далее. Я желаю вам, чтобы ваша жизнь с сегодняшнего дня кардинально менялась. Вы знаете, вот чтобы она менялась в другую сторону. Поэтому удачи, успеха, процветания, роста и вперед. Let's go! Люблю вас. Пока-пока. Да. С вами была Наталья Шевела. Пока. Наташенька, алло.